первую машину. Чтобы привыкнуть к дороге. Ну, некоторые, например, вообще боятся в Москву ездить даже. Вот. Ну, я просто слышал от ребят эти разговоры. Значит, я утром встал, завел машину, выехал на Волоколамку, приехал сюда, пересек кольцо, поехал, значит, до Белорусского вокзала, от Белорусского на Садовое кольцо, вернее, через Садовое кольцо по Тверской, приехал на Манежную, в то время Манежная площадь, возле Красной площади, возле стены, где Вечный огонь, ходила там. До Красной площади? На Красной площади, вот Где до Красной площади я была, но где Вечный огонь я не ходила. Ну, а Манежная площадь, вся вот эти купола, фонтаны, там это все. Ну. Раньше это была проезжая часть, там 8 полос было. И вот я заехал по Тверской, вокруг Красной площади, потом поехал к Детскому миру, где Дзержинский стоял. Там объехал по кольцу его, вернулся опять мимо ЦУМа. Ну, сначала ГУМ, потом Детский мир, потом возле ЦУМа выехал, опять на Тверскую и назад домой. Первый раз за руль сел. Ничего себе, с ума сойти. Проехал, и потом мне похер было. Как ты не испугался? А я специально, чтобы это... Испугаться? Нет, чтобы потом, в будущем, свободно по Москве ездить. Потому что, я говорю, некоторые... Вот у нас водилы в гараже были, они всю жизнь за рулем. Вот Москва для него это писец. Ну да. Вот. А вот у меня тетка, вот Можайская, вот она в 50 лет, сейчас ты едешь в 72, она вот в 50 лет выучилась на права, купила машину, да. Потом, ну, она как бы ездила, научилась, там вот через 3 года она вообще стала асовским водителем. Ну, чтобы в Москву приехать, да, вот сейчас она уже сколько лет, 5 не за рулем, там все уже на приколе машина стоит. Чтобы в Москву она никогда не ездила. Она боялась этой Москвы. Кошмар. Да. Правильно говоришь, да, не каждый ведь готов. Я бы тоже не поехала. Я бы тоже испугалась. А я уже, ты знаешь, я здесь был последний раз, может, месяца 2 или 3 назад. Что здесь делать сейчас? Все вокруг. У меня возле дома этот рынок. Все везде есть. То же самое, что в Вистре дешевле. А в Москве еще дешевле, вернее, дороже. В Вистре дороже, чем у нас на рынке, а здесь еще дороже. Раньше, когда мы ездили сюда за колбасой, а колбаса, значит, была практически в каждом магазине, но очереди были обалденные. Вот. Так я за колбасой ездил. Вот когда идешь на Красную площадь, гостиница Интернационал, а со стороны Дома правительства, там где-то Дума заседает, вот, перед ними охеренный магазин. В этом же здании, где гостиница, с противоположной стороны Красной площади. Вот. И в этом магазине была эта колбаса хлебная, значит, вот, квадратный кирпич, она сейчас везде есть. Вот, хлебная колбаса, вот она мне нравилась, она такая душистая была, с чесночком. У нас продается такая наша местная, мурнарская, очень вкусная. Вот, она сейчас везде продается. Ну везде, но изготовители все разные, Володя. Да, а раньше ее было мало, и вот она в этом магазине была постоянно. Вот я ездил туда, за этой колбасой приезжаю, батон беру сразу, булку. Вот, и нам хватало, блин, на неделю, на 1,5. Но когда мы приезжали в Москву, мы же набирали, блин, а это самое, ездили без машины еще. И нас москвичи мешочниками называли. Ну, видно, раз идешь, блин, как за границей это самое, отличить иностранца от россиянина? Да, дефицитный товар первой необходимости. Идет с авоськами, блин, да. Рот открыт, везде глазами вводит, блин, руками машет. Точно, точно. Вот, так и здесь. Идем с этими... Колхоз сразу выделяется. Сумками, да. Мешочниками обзывали. А сейчас я прохожу, блин,
в Ашан, пятерочку у себя на рынок. Беру молока, колбаски, батончик, вот, там сыр, это самое, ну и пару батонов. Иду на кассу, блин, стоит вот такая корзина, навалена всего, блин. Дачник с Москвы, ну, да. которые там живут. Для них на 10 рублей дешевле, это вообще большое дело. Они же набирают. Ну, сэкономят, ты что там все равно. Нахерачат эту сумку. И вот стоишь перед ними и ждешь, блядь. Вот я вспоминаю, когда они перед нами. Да. Они брали, да, особенно бабки теперь, приходили. 200 теперь грамм. они перед вами стоят. Докторской, блин. 100 грамм сыра, блин, российского. А я стою, батон колбасы, блин. 2-3 килограмма апельсин, мандарин, блин. Вот. Бабка меня терпела, а теперь я прихожу, блин, мешочники приехали. Все Власть сменилась. Все вернулось. Да. Видишь, сколько на въезде в Москву? Вот сейчас выезжать, до обеда надо будет отсюда. Блин, что это такое разделение? Побыстрее, потому что сейчас с каждой минутой будет набивать, и вот такая херня будет. А потом пойдут эти блатные с мигалками, блин. Я уже не помню, блин, какая по счету тут Ленинград. Вернее, Ярославль. Еще до хрена туда ехал, но все равно. Так что жизнь возвращается на кольцо, блин. Знает, что у нас дальше будет с этой войной, блин. Да уж. Блин, сварить. А водочку как? Без водочки-то? А это самое. У нас это компания такая. Слушай, мытищи-то, блин. А мы что, неправильно поехали? Мы с тобой Вот, смотри, вон указатель, видишь? Заболтались и проехали. Ну как это заболтались? Ничего не заболтались. Я-то смотрю, а я не знаю. Вот ты же водитель, куда ты смотришь-то? Заболтались. Я говорю, сейчас уже будет. Ну а я? Мне вот ты говоришь, я что, водитель, я что, понимаю, я вот смотрю на указатели. Вся надежда на тебя. Хрен не знаю. Ну, видишь, развязка одна, вторая, блин. Вот это, по-моему. Вон там третья еще есть, блин. Я чувствую рядом с тобой себя защищенной и надеюсь полностью на тебя. Нет, тут надеяться нельзя на тебя. Я тебе просто говорю, повнимательнее нужно быть. Ну нет, ты сказал, боль посмотри, там надо как-то, нам надо куда-то там. Мы уже приехали, а мы с тобой болтаем, а уже по Мытищеву едем. Болтаешь ты, а я слушаю внимательно. А это вот это вот работа, да? Это работники сидят. Ага. Первый раз увидела. Ну вот
Сергиев Посад, Загорск бывший. Ну мы сейчас правильно заехали? Да хрен не знаю, вроде. Ты же указатели видел? Видела, я сейчас не знаю, как ты поехал, надо было раньше туда заезжать. Мы что-то мы в Сергиев Посад едем. До Сергиева Посада здесь замучишься ехать еще. Да? В Сергиев Посад еду через Мытищ. Да? Ну ладно тогда. Тогда ладно. Тогда хорошо. Чуть военные откуда-то взялись. Так. Вот здесь я тебе что говорю, что я не знаю куда, чего. А что мне делать сейчас надо, если ты не знаешь, я думаю, что я знаю? Нет, ты знаешь. Ты куда едешь-то? А уже это Мытищи уже? Вот Мытищ. Да? А мы сейчас адрес посмотрим и все. Должны быть. Ну еще не заехали, сейчас надо заехать, сначала туда. Да там пару километров от кольца. Да? Что так быстро приехали-то? Что так быстро? Прям даже не интересно. Потому что дальше будет жарко. Вот здесь вот самое, надо смотреть куда чего, а то мы можем... Сейчас посмотрим. Вот станция Мытищи прямо.